очень хорошо показали настроение в музыке. А вы знаете, гномы еще любят рисовать и играть с цветом. И они даже умеют выражать свое настроение в цвете. Скажите, пожалуйста, какого цвета может быть грусть? Черного. Черного, хорошо, Костик. Оранжевого. Синего оранжевого, ну, серого. может быть, красного. серого, красного. красного, ну, можно, конечно, у каждого своя грусть. Да. Да. Темно-зеленого. Темно-зеленого. Желтого. Желтого. Хорошо. А теперь мне скажите, каким цветом можно выразить радость? Светло-оранжевый, умничка, Салаток. и даже салат. Я вижу, что у вас много вариантов. И сейчас мы с вами поиграем в игру цветы настроения. Вот здесь у меня на столе много-много различных лепестков. Внимательно посмотрите. И сначала музыки, послушайте внимательно, сначала музыки вы возьмете ту серединку цветка, которая ближе к вашему настроению, и выберите любой цвет, который соответствует вашему настроению. Конечно, молодец, пусть делает замечание, а я проверяю, насколько вы внимательны. И выложите цветы настроения на ковре, так, как вам удобно. Постарайтесь не мешать друг другу. Отлично, С тем, всем хватит. Я буду нужно сложить цветочек. Возьми давай, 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 Кстати, вот здесь своего цветочка. С окончанием музыки нужно закончить работу. Хорошо. Хорошо. Я вижу, что уже почти все справились. Посмотрите на нашу полянку. Посмотрите. Все цветочки у нас радостное настроение. Посмотрите внимательно. Нет, нет. А у кого же цветочек загрустил? У Яночки загрустил цветочек. Ой, ей почему-то взгрустнуло. Oh. А как же мы можем помочь Яночке? Развеселить ее. Развеселить, улучшить настроение. А как мы можем это сделать? Показать рожицу смешную. Рожицу? Давайте попробуем, покажем. Смотри, я. Вот я уже вижу Яну. А еще что, кроме рожицы, что можно сделать? А вы знаете, я знаю, вот такой секрет. Можно подойти и обнять Яночку. И сказать ей доброе слово. Теперь мы с вами давайте разойдемся и посмотрим еще разок на нашу чудесную полянку. Какая она? Разноцветная, веселая, чудесные цветы. Ребята, а у нас на Кубани за да южным солнцем растут солнечные цветы. Под Смотрят семечки в оконце и подмегиваются. На... А семечки-то не простые, они с сюрпризом. Возьмите себе по одному подарок.